Христос воскресе, дорогие братья и сестры, сегодня Святая Православная Церковь вчит память святителя Иннокентия, архиепископа Одесского, и это покровитель нашего города и нижний храм, в котором мы находимся, Спаса Преображенского кафедрального собора, освящен владыкой митрополитом Агафангелом в 2005 году в честь святителя Иннокентия, архиепископа Одесского позже сюда были перенесены его святые мощи. Святой угодник Божий родился в 1800 году в семье священника. Окончил семинарию духовную, поступил в Киевскую духовную академию, которую окончил с отличием. И в дальнейшем всю свою жизнь связал с наукой, преподавал в Санкт-Петербургской Духовной Академии, в Киевской Духовной Академии, был великим ученым. О Сыдителе Иннокентии можно рассказывать очень долго. У него огромный список трудов, которые он написал. И хочу отметить и сказать то, что в те времена каждый образованный человек, у каждого образованного человека была книга трудов святителей Иннокентия. Его тогда читали все и действительно его называют золотоустом за его красноречие, за его проповеди, за его труды. В дальнейшем его жизнь святительская перемещается с кафедры на кафедру. И он оказывается в Одессе в непростое время, когда была Крымская война. Мы знаем, что есть величайшая святыня. Канскаровская икона Божьей Матери. И здесь, на раке со святыми мощами, есть иконы, где святитель Иннокентий держит Касперовскую икону Божьей Матери в своих руках. Ведь именно это он прославил эту икону, обрел и прославил, и установил каждую неделю, каждую пятницу в 7 утра совершать Акафист перед образом Касперской Божьей Матери. И с тех пор уже на протяжении 100 80 лет в городе Одессе совершается Акафис перед ее чудесным, дивным образом. Мы видим, что святитель Клинокентий совершал крестные ходы с иконой, и неприятельский флот после этого отходил от города. После его молитв на город находил туман. Все было белым, и города не было видно. Все было в молоке, можно так сказать. И не видно было, куда стрелять. И неприятельский флот отходил от нашего города. Касперская икона Божьей Матери является игумней нашего города и покровительницей Одессы и юга Украины. И сегодня, в это непростое время, с первого дня войны, по благословению нашего владыки, митрополита Агафангела, на протяжении этого долгого времени военного, каждый день 24 часа в сутки совершается непрестанная молитва перед Касперовской иконой Божьей Матери. Возвращаясь к Дню памяти святителей Иннокентия, хочу сказать, что сегодня это большой праздник для Одесской духовной семинарии, потому что в этот день установлен выпуск Одесской духовной семинарии. Всегда совершается божественная литургия, после чего происходит торжественная часть в актовом зале Одесской духовной семинарии, и все выпускники получают свои долгожданные дипломы и благословения нашего свидетеля, владыки митрополита Агафангела. В сегодняшний день, дорогие братья и сестры, мы чтим память нашего великого угодника Божия, свидетеля Иннокентия архиепископа Одесского, который здесь находится в нижнем храме нашего собора, который после взрыва, попадания ракеты, он уцелел. И здесь совершается ежедневно богослужение. Каждый вторник в 5 часов вечера совершается вечернее богослужение с Акафистом, святителю Иннокентию, и при этом открываются его честные святые мощи для поклонения. Также, дорогие братья и сестры, хочу от себя сказать, что моя жизнь есть такая параллель, которая проходит, что связано с святителем Иннокентием, архиепископом Одессным. Меня рукополагали накануне дня его памяти, в диаконы. Потом я был назначен в собор на пасторское служение. Потом был назначен нашим владыкой настоятельское служение храма входа Господня в Иерусалим, который восстановил, который закладывал и основал святитель Иннокентий в 1854 году. И было преподано дальше святительское благословение нашего владыки, митрополита Гафангела, на пасторское служение помощника, настоятеля Спаса Преображенского собора, помощника нашего владыки, опять обратно в собор. Всех поздравляю с Днем памяти святителя Иннокентия. Пусть по молитвам святителя Иннокентия Господь Бог укрепит нашу веру. И святитель Иннокентий, по его молитвам, Господь откроет наше сердце. Сегодня воскресенье, слепота, говорится о слепоте, духовное интересно, о исцелении слепого. Чтобы мы никогда не были слепы, ни телесно, ни духовно. И чтобы мы могли радоваться за других людей. Это очень сложно. Легче, как пишут святые отцы, плакать с плачущими, чем радоваться с радующимся. Христос воскресе!